соответственно. Ладно, поехали. Наблюдаю за Рурэпом, Крипа-Крип, Eskimos Crew и Макс иди туда. Знаете, что забавно в этой работе, что Макс иди туда мне уже, либо, ну, я не знаю, либо он, либо кто-то с ним на фите скидывал свои треки, когда он еще, соответственно, не был на фите с Крипа-Крипом, просто свои, как бы, ништячки мы заценивали, что-то нравилось, где-то что-то критиковали, но в целом было норм. И вот сейчас я, когда увидел это в списке новинок, Макс иди туда, я думаю, вау. Вот реально, Макс иди туда, и ты такой, да, Максу реально нужно идти туда и заценивать это. И вот, я не знаю, это, ну, сам артист это скинул сейчас мне, да, или это кто-то из фанатов просто на зацен забросил, но вот факт остается фактом. Макс иди туда был уже много раз, и либо сам, либо его Кент какой-то закидывал их треки, где они там фитовали и так далее. Поэтому это для меня еще грандиознее трек именно из-за этого. Поэтому go, заценим его. Крипа-Крип, Eskimos Crew, Макс иди туда. Наблюдаю за Рурэпом. Да, за Рурэпом сейчас наблюдать, конечно, очень грустно, но поехали. Я наблюдаю за Рурэпом, он превратился в труп, так и тянет в глаз, смотрит луч ветки, ржу над запиканными капами. Блин, а есть варик как-то типа Genius открыть здесь? Я не знаю, просто есть ли этот текст на Genius, потому что если есть, то лучше там его открыть. Но вообще нету, можно попробовать просто текст сбить, просто это не очень удобно на Яндексе вот так вот, она просто, ну, именно ссылка на Яндекс была сразу отправлена. Нету, к сожалению, поэтому, друзья, я вот так открою, чуть-чуть будет обрезано, но вы, если что, в общем-то говоря, слушайте. Треков попиваю сок с брюнеткой, одеваюсь как кузен Лэк. Шмот от словецкого с люгенгом, последняя моя покупка с носорогом, костюм эко. Настолько ол, что на стрелу припрусь мушкетом, от конкурентов будет вонючий шлейф, будто в ретро-игре Трон. Настолько чтец трудом, что хожу к шлюхам, прочесть свой текст, теперь у них в анкетах такой есть топ. 0 шансов разглядеть когда-либо в спине нож. Я как Маугли, только получил знания в семье шов. Я живу в матрице, интересуют лишь транзакции. Вижу везде из единиц нулей код. Зови меня мистер Глеб Брон, MVP как Джордан, что закончил 98-й плей-офф. Я только и слышу синтетический звук, сразу хочется 30 минут лупить лук-киком бамбук. Типа читают про тачки, но эти сны на его, они как психи, что имитируют двигатель, крутя невидимый руль. Мы пришли у них вызвать испуг, будто выпрыгнувшие из-за угла призраки с выкриком «Бру». Мы здесь, чтобы опрокинуть игру, в микрофон брызжем слюной, как ороситель для клуба. Блин, очень хорошо. Рэперы меня не знают, я для них чё тайна. Я замешан в очень мутных темах, как Вайнона Райдер. Мой рэп им непонятен, зови Джордан Террell Картер. И положуха так себе, я снял им рил за бартер. Я запикал треки, мне так сказал мой лейбл. Я не то чтобы не тру, других вариантов нету. Меня тошнит от сниппетов, я пролистал всю ленту. Они слушают Nine Miles, а мой репит арена сета. Глубоко. Сейчас не понимаю, вот он говорит про «мне смешно смотреть за типами, которые блюрят свои строчки», а этот парень говорит: слушай, я заблюрил, но другого выхода не было. Я не понимаю, просто это как бы он встает в позицию ответчика Крипа-Крипу, соответственно, или как, или это просто дополнительная информация на тему блюра, потому что на самом деле, ну, действительно, если так посудить, опять же, мне и смешно, и грустно смотреть на блюр в треках. Но, конечно же, я всегда говорил и говорю, что людей, которые делают музыку, и когда им появилась указка, соответственно, блюрить треки, и они идут и блюрят их, это абсолютно нормально в условиях, в которых они находятся. Если ты не заблюришь треки, ты либо не делаешь творчество, потому что даже если ты уедешь в какую-то другую страну, ты будешь публиковать там все равно на Яндексе, тебя все равно там, условно, не пропустят, да, как бы ты делаешь на русском, это твой коренной язык, то есть вы понимаете, как это работает. И это очень грустно, это очень досадно, но это и понятно мне, ну, именно люди, которые блюрят, которые этим занимаются, понятно мне, почему они это делают. То есть у меня не возникает, мне грустно и смешно, но у меня не возникает осуждения к этим людям, хотя, опять же, наверное, немножко у меня возникает
не то что осуждение, а скорее кринж проскакивает, вот восприятие как кринж, когда я слышу каких-то говнорэперов, которые читают за наркоту и за какую-то грязь, и вот как их треки зазвучали типа смешно вот после этого. То есть я не говорю сейчас про людей, кто реально зачитывает вот рэпчину плотную, да, и у них вот есть слово наркотики, нельзя его использовать, хотя они говорят в контексте того, что они когда-то употребляли там наркотики, условно, и говорят о том, как это плохо. Я говорю про людей, которые, там, говорят, что они банчат, говорят, что у них пушки, говорят, что они такие ёбари, и в итоге у так вот одного из них, у Эсгергерта, да, слово «жопа» заблюрено в его главном хите, чтобы побольше как бы возможно, побольше срубить цифр, соответственно, чтобы каждый школьник мог это слушать. Слово «жопа» заблюрено, можете проверить. Ну, по крайней мере, на то время, когда я слушал в тачке с другом, это было так. Собственно говоря, ну, там по волне попадались треки, я врубаю, скип вот так на середину перематываю и слышу вот это вот заблюренное слово «жопа». Я просто охренел. Я хотел на Skyray, потому что мне Skyray нравится в этом треке очень сильно. Я мотаю, слышу слово «жопа» заблюренное и просто в шоке. Поэтому как бы немножко смешно, когда ты видишь это от гэнгстер-рэперов вот таких вот, да, но в целом люди, которые реально блюрят или не пишут, абсолютно мне понятно, почему они это делают. Нет другого варианта. Как метро, я нарушал законы, переходил не там дорогу, плотно упакован. И пожалел уж 1000 раз, ведь я пацан не промах. Мы повыходили с трэпа, можешь спросить Джон Газона. Рэперы и рептилии, я среди них огромный раптор. Ведь у нас тут дикий юг, как в треке «Тощий так-то». Рэпер катает, ведь у него стиль аккуратный. Слова не воробей сказал и не вернешь обратно. Не скинули битов, опять спонсируют Саити. Если откинул демочку, будто Макан развитие. У нас бэсик космический, в кредитах тонут джанки. Морат Виллер всегда рядом, строго в модной пижамке. Всегда прислушивался к копам, говорят убей меня. На массе ведь контролил трафики для похудения. Печальный Скрудж молчит, будто ограбили наследство. Вся жизнь учит тому, что цель оправдывает средства. Хоуми набирает, скажет на прицеле Клау. Уверен, что Каэнджел перед смертью сделал Ахигау. Я теперь звезда хип-хапа, следующий этаж пентхаус. Деньги не на рэпе и бульон из МС так питаюсь. Отваливаю бабки только. По подаче, кстати, мне кажется, все довольно органично звучат. Крип 100% топ-1, но вот что как бы Eskimo Crew, что Макс иди туда, неплохо очень звучат вместе с Крипом. То есть никто не выделяется, никто не делает как-то хуже сильно, никто не делает как-то вот неприятнее. Я бы сказал, что свой стиль у каждого, своя такая вот деталь, ну, в деталях различия, но это какой-то свой выбор конкретно того, как он будет читать, как он будет наваливать. Но четко можно проследить иерархию, или как это сказать, топ лучше, давайте скажем так, проследить топ рэперов здесь по тексту. То есть, ну, Крип очевидно уничтожил, у него сильнейший текст, у него, как и везде, почти сильнейший текст. Вот его текст я хочу еще раз даже переслушать отдельно, потому что это прям сильнейшая история. Eskimo Crew в целом норм, были прикольные панчи, но в большинстве своем такой текстик среднячковый. И вот у Макса иди туда, если это он в конце, как я понимаю, если они идут по очереди, вот у него текст очень как-то вот... Знаете, он просто no bar. Текст no bar, ты просто слушаешь как бы сторител о жизни. Касаемо Крипа, вот он прям какую-то социалку затрагивает важную. Он делает это очень как-то вот изящно. Он прям очень... на опыте об этом рассказывает. Макс и туда классно зачитал, вообще на самом деле уровнево звучит на вот бите с одними ребятами, но когда ты слышишь такой текст изначально в первом куплете, уже второй куплет, третий куплет по тексту, конечно, не ложатся так, потому что, ну вот в последнем вообще я немножко расстроился от текста. Ну, то есть, если бы этот трек был отдельным, просто вот он просто был бы таким, отдельно вот так вот он бы звучал с таким текстом, окей, один вопрос. Но когда речь идет про то, что это третий куплет на фите, где до этого ребята сделали сильнее, но оно очень заметно на контрасте, так всегда, да, работает. За хороший вид в моей банде нету геймеров, то где-то 8 бит, наш тудос кипит, неважно куда занесло, путешествие приносит радость, когда есть дом. Не, неприятные строчки, то есть путешествие приносит радость, когда есть дом, цель оправдывает средства, да, то есть вот такие моменты, где-то прям есть такая грязюка чуть-чуть, да, то есть...
про Кай Энджело, например. Уверен, что Кай Энджело перед смертью сделал Ахигао. Но это пустовато. То есть, ну, из этого ничего не вытащишь. Нет вот чего-то, чем можно восхититься лично мне в этом куплете. То есть, по текстовой составляющей немножко так себе. По подаче норм, ну, прям такой вот сторител, рассказик, неплохо. Ну, это Eskimo Crew по тексту, как мне интересно. Кстати, вот мне кажется, что Eskimo Crew тоже вот по тексту, вот он близится к Крипу, то есть больше всего, наверное, мне не понравился текст Макса и туда на контрасте. Эскимос сделал, если это он идет по очереди, потому что я, честно говоря, не особо знаю, только Крипа знаю среди этих ребят, прям хорошо знаю. Вот. Мне кажется, что, слушайте, у него прикольно. Я запикал треки, мне так сказал мой лейбл. Я не то, чтобы не тру других вариантов. Только я не понял вот этого вот момента, где он начинает отвечать Крипу, как будто, да, на его диссы Или, может быть, он послушал его куплет, отписал свой и решил как бы оправдаться здесь за то, что, ну, я заблюрил, но как бы, извини, других вариантов нет, и тоже вывел на социалку, тоже вывел это дело на что-то действительно важное, интересное для людей, чтобы вот они поняли, почему так происходит. Нету, меня тошнит от сниппетов, я пролистал всю ленту. Они слушают Nine Miles, а мой репит арена сета. Глубоко как метро. Глубоко как метро. Я сразу метро Бумина подумал, да, но тут имеется в виду, я так понимаю, именно глубоко метро, то есть внизу. Я нарушал законы, переходил не там дорогу, плотно упакован. И пожалел уж 1000 раз, ведь я пацан не промах. Мы повыходили с трэпа, можешь спросить Джон Газона. Не знаю, опять же, топ-3. Первый Крип по тексту, второй Эскимос, Макс Ютуда. Я как-то больше даже хочу, наверное, Крипа здесь по тексту оценить. Мне вот очень как-то понятен куплет Эскимос, куплет Макса. Мне Крипа интересен куплет. Вот это, я наблюдаю за Рурэпом, он превратился в труп, так и тянет в глаз ему ткнуть веткой. Йоу, это прям... Ну, это реально... Это очень классный образ изначально, да? Рурэпом ткнуть веткой, да, такая типа рифма, но в любом случае креативная. Я наблюдаю за рурэпом и, наверное, под этот вот, опять же, абстрактный вот этот сэмпл, страшно звучащий, угрюмо звучащий, наверное, идеальнее всего подходит именно подача Крипа, потому что она создает, она подкрепляет этот психодел еще большим психоделом, соответственно, в своем звучании, поэтому такие дела. В труп, так и тянет глаз, смотрит ткнуть ветки. Ржу над запиканными капами у треков, попиваю сок с брюнеткой, одеваюсь как кузен Лэк. Шмот от словецкого с люгенгом, последняя моя покупка с носорогом, костюм эко. Настолько ол, что на стрелу припрусь мушкетом, от конкурентов будет. Вся моя покупка с носорогом, костюм эко. Настолько ол, что на стрелу припрусь с мушкетом. Нет, кайф. Вонючий шлейф, будто в ретро-игре Трон. Настолько чте с трудом, что хожу к шлюхам прочесть свой текст. Теперь у них в анкетах такой есть доп. 0 шансов разглядеть когда-либо в спине нож. Я как Маугли, только получил знания в семье шов. Я живу в матрице, интересуют лишь транзакции. Я бы, честно говоря, наверное, вот на этом треке очень хотел бы увидеть вместе с Крипом, я бы хотел увидеть именно Скрипа. Вот Крипа и Скриптонит, вот это было бы просто убийственное дерьмо. Вот здесь идеально бы зашла подача Скрипа, не знаю, вот вспоминаю... Я вспоминаю, короче, вот как Скрип на «Умножить рабские лекции» в конце вот эту свою речь затирал. Кто помнит, да? Вижу везде Изи Дикс, люлей кот. Зови меня мистер Глеб Брон. MVP как Джордан, что закончил 98-й плей-офф. Я только и слышу синтетический звук. Сразу хочется 30 минут лупить лук-киком бамбук. Типа читают про тачки, но эти сны на его. Они как психи, что имитируют двигатель. Крутя невидимый руль. Мы пришли у них вызвать испуг. Но честно, это очень жестко. То есть это прям диссовая часть, талантливая, креативная, где человек уже настолько на опыте, что он прям знает, в какие точки ударить, чтобы сделать это мрачно, агрессивно, напористо, жестко, грубо, очень грубо. И, ну, кайф. Мне очень нравится. В таком формате, где психодел подача, психодел бит, и ты еще рассказываешь, что ты ткнешь глаз рэпера, да, по-моему, звучит максимально вообще мэтчится все. Выпрыгнувшие из-за угла призраки с выкриком «Бу!». Мы здесь, чтобы опрокинуть игру. Даже
даже образ, да, что в микрофон брызжем слюной, тьфу-тьфу, как ороситель для клумб. Рэперы меня не знают, я для них чё, тайна? Блин, про микрофон. Микрофон брызжем слюной, как ороситель для клумб. Кто в целом читал рэпчик, тот понимает, о чем идет речь. Рэперы меня не знают, я для них чё, тайна? Я замешан в очень мутных темах. Как-то так, типа, мне очень понравился куплет Крипла. Это прям для меня именно ультрасильный уровень. Эскимос, наверное, уровень хороший, Макс и туда уровень выше среднего. И все во многом зависит от текста. По подаче все хороши, но Крипл именно премиум версия на этом треке. То есть он именно очень хорош. Он именно невероятно хорош. И на фоне Крипа очень пацаны звучат как бы, ну вот, где-то чуть-чуть подальше. К сожалению, при всем уважении к пацанам. Но это в любом случае фит. Это в любом случае полная работа вот именно с такими артистами. То есть хотите принимать это, хотите нет, но это факт. Поэтому вы в любом случае еще выкупите, я думаю, за ребят. Вам они на слух лягут. Может быть, будут какие-то еще фиты. В общем, мы желаем удачи большой пацанам всем, кто делает рэпчик. Ребятам Макс и Тутайский Москрю, да, Криплу тоже в том числе. Крипчику желаем удачи. Крипчику, но не из доты. Не крипу-крипочку, а именно крипа-крипу. Так что пускай делают нормальный рэпчик, хороший. Гораздо приятнее такое слушать, чем современное дерьмо, да, как бы ни о чем. Поэтому такие дела. Пойдем дальше. Слушать следующее. Подписывайтесь на телегу, не забывайте, что это новый канал. Здесь все будут разборы, реакции выходить только тут. Так что не теряйтесь, залетайте. И будем, собственно говоря, кайфовать дальше. Ну и на Twitch залетайте тоже, где мы все это дело слушаем, соответственно.